А вы вот заметили, что нашему водителю, да, русскому, не надо никогда говорить некоторых фраз. Ну, например, ты там не ехай, а то я еле проехал. Он, блядь, обязательно туда поедет. Ну, или ты там один, например, ничего не сможешь сделать. Да он из кожи вылезет, но это сделает. Ну, или ты там больше 50 фиг выжмешь. Ха! Он как Сайгак будет прыгать, но 55 выдавит, да? Потому что для наших русских водителей это как вызов. Это как конкурс слабо. Мы пофигу, но это выиграем.